А где его вот вообще? Вор вообще нет здесь. Нет, я понял, у вас нет. А вот в каком можно вообще приобрести его? Карусель, посмотри, там тоже есть продавать. Карусель? Второй этаж, и прямо До конца? да, до конца там была. Вот так вот, например, отсюда заходишь и до конца туда, да? То есть на второй этаж и сразу вперед. Через эскалатор. Ну я понял, где карусель будет, и тогда.